тайной учитель молодой. Не зная, кто такая, он полпути молчал и тросточкой рассеянно по яблоням стучал. Потом разговорились, но подступив стеной, дождь зашумел по листе и хлынул проливной. Они под клен свернули, его листва густа, но падает сквозь листья тяжелая вода. Накрылись головою они одним плащом, и девушка прижалась к его груди ветром. И ждет, пройдет машина, водитель